Çaykan saat 5 болды, 5 болды жоқ. Маған звондады ма? Жоқ, ешкім звондаған жоқ. Не істейміз? Маған айтты, тосын сен, и раз через. Куда едем, скажи? Едем на разрез Таразра, заснять жизнь нашего предприятия. Хотел показать вам. Нам повезло, что сегодня не жарко. А это значит, мы не вредные люди. Хоть мы пообедали, было вкусно. Сейчас дальше едем снимать уже карьер, какой-то разрез. Они в основном 22-23 самосвала в день приезжают. Остальные находятся на плановом ремонте, на техобслуживании и аварийный ремонт. Сейчас будем снимать рембазу вид с дрона, только что сняли интервью, теперь нужны нам и кадры. Снимем весь ремзону и лазер. Будем заниматься. На главном угольном разрезе. Погода айс и как раз таки для съемок самой горы. We might as well
Just close your eyes and hold your breath because it feels right. We'll keep it moving till we make it to the other side. And let's enjoy the ride. Oh, burn it up. We might as well be lovers on the side. Сюда уже машинистом. 15 году. До сих пор. Слушай, говорите. В район 20-го эскалатора подъедьте. Тут сверху зачистка, так себе. Я вот здесь нахожусь. Это у нас ход. Вперед-назад. Открывание на ногах. Открываем, накрываем. Получается, левая сторона поворота, правая это ковш, да?